여기 프랑스입니다. Пастор сейчас во Франции. 프랑스 마르세유에 와 있습니다. Франция, Марсель. Повезло. Да. 여기는 지금 1시입니다. 1시. Время во Франции час. 이스라엘하고 시간이 같지 않을까요? 이스라엘에서 2시예요. 여기 마르세유 노천 광장이 있어가지고 오늘 여기 지나가고 있습니다. Пастор сейчас находится в Марселе, проходит площадь 에이, марсельскую. 좋은 양말 사면 될 것 같아. Да, кому нужны носки? Оно 우리 한상수 목사님 오늘 한상수 목사님 아니신가? 네, 오늘 항상 수 목사님 말씀 전달하십니다. 네. 진행하십시오. 항상 수 목사님. 여기는 아니야. 진행하십시오. Хансангсу Максаним. Сегодня слово передает пастор Хансангсу, и вести будет пастор Хансангсу. Максаним. 바쁘네. 아이고 뭐 하는 거야? 한 목사님 빨리빨리 안 들어오고 난 프랑스에서 들어왔는데 한국에 빨리 늦게 들어와. 내일 우리 잔치 때문에 지금 헐렁헐렁 밥도 먹다가 내일 행사가 있어서 그래요. Завтра же у пастора будет в церкви как раз мероприятие для престарелых людей в округе. 이제 다 됐습니다. Так, я готов. 기도하고 시작하겠습니다. Давайте помолимся и начнем. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 주님이 원하시는 말씀 허락해 주옵소서. Пусть будет передано слово, которое желаешь Ты передать, Господь. 아버지께 영광 되게 하시고 Пусть это будет славой для Бога Отца. 우리에게 꼭 필요한 말씀은 허락해 주옵소서. Пусть нам будет передано слово, которое нам необходимо. 예배에 집중하게 도와주시고 Пусть мы будем сосредоточены на богослужении. 모든 방해색을 꺾으셔서 Сокруши все препятствующие силы. 성령 주와 인도받게 도와주시오나며 Пусть мы будем получать руководство Духа Святого. 우리 통역하는 전도사님에게 성령 충만 주옵소서. Наполни Духом Святым и переводчиком. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. Молюсь именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 하나님 말씀 호세아서 1장입니다. Слово на сегодня книга пророка Исаии, 1 глава. 1절 말씀부터 9절까지 우리 전도사님 찾아 읽으세요. Я зачту с 1 по 9 стихи. Слово Господне, которое было к Осии, сыну Биерину, во дни Озии, Иоафама, Ахава, Езекии, царей иудейских, и во дни Иеровама, сына Иасова, царя Израильского. Начало слова Господня к Осии, и сказал Господь Осии: «Иди, возьми себе жену-блудницу и детей блуда, ибо сильно блудодействует земля сия, отступив от Господа». И пошел он, и взял Гомерь, дочь Дивлаима, и она зачала и родила ему сына.
И Господь сказал ему: нареки ему имя Израиль, потому что еще немного пройдет, и я взыщу кровь Израиля с дома Иуева, и положу конец царству дома Израилева. И будет в тот день, я сокрушу лук Израиля в долине Израиль. И зачала еще и родила дочь. И он сказал ему: нареки ей имя Лорухама, ибо я уже не буду более миловать дома Израилева, чтобы прощать им, а дом Иудин помилую и спасу их в Господе Боге их. Спасу их ни луком, ни мечом, ни войною, ни конями и всадниками. И, откормив грудью Неполиану, откормив грудью непомилованную, она зачала и родила сына. И сказал он: нареки ему имя Луами, потому что вы не мой народ, и я не буду вашим Богом. Аминь. 아멘. 오늘 말씀이 이제 호세아서에 대한 말씀을 은혜를 나누고자 원합니다. Сегодня по благодати я хочу поделиться словом Осии. 자, 우리가 호세아 하면 1장, 2장, 3장하고 전부 다 끝이 나요. На самом деле, первая глава Осии, она полностью передает все. 거의 목사님들 설교도 1장, 2장, 3장에서 딱 끝이 납니다. И также и послание, 1, 2, 3 глава пророка Осии, на этом, в принципе, все уже заканчивается, и пасторы передают также. 거의 그 나머지는 말씀을 안 전해요. И в большинстве случаев дальше слово не передают. 이 호세아서는 크게 세 달라고 그렇게 나눠져 있어요. Осию можно разделить на 3 части. 호세아 선자의 가정에 대한 얘기가 1장부터 3장까지죠. С 1 по 3 главы это относительно семьи Осии. 4장부터 10장까지는 범전 이스라엘에 대한 하나님의 심판의 메시지가 증거됩니다. А с 4 по 10 стихи говорится о грехопадении Израиля, о грехе Израиля и о суде Божьем. 뭔 죄를 이렇게 많이 졌나 이 말이에요. Почему так много грехов? 그 죄라는 것이 거의가 다 우상숭배예요. Причиной является идолопоклонство. 지도자들이 모두가 다 완전히 다 맛이 갔어요. И все находятся в этом, запечатлены. 그래서 엄청난 재앙이 그들에게 쏟아집니다. И поэтому на них выливается очень много бедствий. 마지막 11장부터 14장까지 하나님의 구원의 약속이지요. А здесь с 11 по 14 главы это обещание спасения от Бога. 너희가 여호와께 돌아오라. Вернитесь к Господу, 과거의 모든 건 다 내가 없애버릴 것이다. потому что все прошлое я уничтожу. 이것이 바로 호세아서 전체 메시지입니다. И это все послание пророка Осии. 자, 그 중에서 여러분의 호세아서 1장은 너무 귀중해요. Но 1 глава Осии очень важна. 자, 호세아 선자의 가정 이야기가 바로 1장이 전부 다 기록되어 있습니다. О семье Осии написано в 1 главе пророка Осии. 그럼 제일 먼저 나오는 주인공이 호세아 선지자죠. Ну и, конечно, первым здесь выступает сам пророк Осия. 분명히 호세아 선지자는 하나님 앞에 부름받은 선지자입니다. И, конечно, то это точно, что пророк Осия – это пророк, который получил призвание от Бога. 자, 북쪽 선지자였다라고 성경에 기록되어 있습니다. Сказано, что он является пророком с 여러분 севера. 모든 성경을 볼 때 1장 1절이 상당히 중요해요. Очень важно 1 глава, всегда Писание, 1, 2 главы. 거기는 하나님이 한 사건을 통해 뭔가 이루고자 하는 하나님의 계획이 숨겨져 있어요. Потому что здесь сокрыт план Божий, о событии которого Бог хочет рассказать. 자, 1절 한번 열어보세요. Давайте прочтем первый стих.
우시아와 요담과 아하스와 히스기야가 이어 유다 왕이 된 시대에 그랬습니다. Здесь написано слово Господне, которое было к Осии, сыну Берину, во дни Осии, Иофама, Ахаза и Изеки, царей иудейских, во дни 이것은 유다 왕의 족보를 지금 이야기하고 있어요. Здесь речь идет о царях иудейских. 자, 요아스의 아들 여로보암이 이스라엘 왕이 된 시대에 그랬습니다. И дальше говорится, и во дни Иораваама, сына Иасова, царя израильского. 여기 여로보암은 여로보암 2세를 지금 이야기합니다. А здесь говорится о Иеравааме, который является царем израильским. 자, 그때 부엘의 아들 호세아에게 임한 여호와의 말씀이라. Но это слово говорится Осии, который является сыном Беерина. 하나님이 시대적 배경을 쭉 이렇게 말씀하고 계세요. Здесь Бог показывает тот фон, в котором это все происходило. 그런데 1장의 2절의 말씀, 하나님 희한한 말씀을 호세에게 하십니다. Но во втором стихе первой главы Бог говорит Иосии. 여호와께서 처음 호세에게 말씀하실 때 그랬어요. Впервые, в начале, начало слова Господня к Осии. 여호와께서 호세에게 이르시되 너는 가서 음란한 여자를 맞이하여 음란한 자식들을 낳으라라고 말했어요. Говорит Господь, и сказал Господь Осии, иди, возьми себе жену блудницу и детей блуда. 옛날 이스라엘 선지자는 지금 말하면 목사님들이란 말이요. Если говорить нынешним языком, то пророки в древности это пасторы на сегодняшний день. 아니, 성경에는 나시인에 대해서 깨끗한 사람과 항상 결혼하라고 돼 있어요. Но ведь в Библии всегда говорится о том, чтобы Назарей всегда был женат на чистой. 근데 완전히 하나님은 지금 반대들을 말씀하시는 거예요. Но Бог сейчас говорит совершенно обратное. 음란한 여자를 맞아서 음란한 아이들 낳아라 그랬어요. Он говорит, возьми к себе жену-блудницу и детей блуда. 그 원인을 하나님이 설명하고 계세요. И причину Бог объясняет. 이 나라가 여호와를 떠나 크게 음란하기 때문에 바로 하나님께 호세아에게 이 말씀하신 거예요. Причина, ибо сильно блудодействует земля сия, отступив от Господа. 자, 그럼 호세아 선지자는 어떤 존재냐? Тогда получается, кто он, Иосия? 하나님의 부름받은 신실한 선지자입니다. Кто есть Осия? Это призванный Богом пророк. 쉽게 말해서 북쪽에 사마리아에서 사역을 했던 선지자지요. Это пророк, который служил на севере, в Самарии. 이 여자는 이 호세아 선지자는 자기 부인을 엄청 사랑했어요. Осия очень любил свою жену. 자, 순애보적 속성을 가지고 있다라고 우리가 말할 수 있단 말이에요. Он очень любил ее, и он очень ее любил. 어떻게 보면 참 불쌍해요. И очень ее жалел. 또 어떻게 보면 멍청한 사람이에요. 완전. И кажется, что на самом деле это человек, который полностью 여자만 좋아했어요. разрушен. 한 여자만 사랑했어요. Он очень, он любил всего одну женщину, 그것도 아주 음란한 여자를 좋아했어요. причем блудницу. 이것이 바로 호세아 선지자입니다. Это пророк Осия. 이 가정이 이렇게 되다 보니까 가서 말씀을 전할 때 이것이 잘 먹히겠냐 이 말이에요. И получается, раз такая ситуация в семье, то ему сложно вести служение и сложно передавать слово. 그런데도 하나님은 호세에게 이런 말씀을 하셨습니다. Но Бог говорит Осию эти слова. 자, 호세아가 만난 사람이 바로 고멜이라는 여자였어요. 고멜. Осия встретился с женщиной по имени Гамель. 자, 고멜이 누구냐라고 보면 많은 사람이 이야기가 많아요. И кто она, Гамель? О ней говорится очень много. 쉽게 말해서 이방신을 섬기는 여사제입니다. Это женщина-язычница, которая служила другим идолам. 자, 우리가 터키 지역의 고린도 지역에 가면
아프로디테는 큰 신전이 있어요. Если мы подправимся в Турции в сторону Коринфа, там есть огромный храм 그 Артемиды. 신전에서 신을 섬기는 여자 사제가 1000명이라고 얘기를 해요. И там говорится о том, что там говорится о женщине, которая служит, которая является девушкой. 거기는 남자 사제가 없고 여자 사제만 있습니다. И там есть места для женщины, для мужчины. 여러분이 바로 이제 이 사제들이 하는 역할이 뭔가 잘 알아야 돼요. И надо понимать, в чем заключается влияние этих образов. 자, 첫째 사역은 자기 신에게 제사 드리는 거죠. Есть там отдельно священники женщины, священники мужчины, и они отдельно приносят жертвы. 제사를 드릴 때 어떻게 제사를 드리냐가 상당히 중요하단 말이죠. И очень важно, каким образом приносятся эти жертвы. 여기 나오는 바알을 섬기는 바로 그런 제사, 그런 뭡니까 가지고 신전에서 제사를 드리는 사람이란 말이에요. А здесь человек, который в храме приносит жертву. 바알은 농사 있는 신입니다. И приносит жертвы идолу. 그 바알에게 방향을 잘 맞춰야 바알이 기분이 좋아가지고 막 그 물도 줘가지고 농사가 잘 되게 만드는 거예요. Приносит жертву Вали, и при этом нужно правильно приносить эту жертву, правильно направляя нужные вещи. 이것이 바로 가나안 땅에 있는 그들이 가지고 있는 신앙들이란 말이에요. И поэтому именно это божество становится идолом в пустыне, по 자, пути 이 в 여자 ханаанскую 사제들이 землю. 제사를 드리려면 뭘 하냐 이 말이에요. И чем занимается, как приносят жертву женщины, священники? 제사를 지나고 난 다음에 그 다음에 그 신이 좋아하도록 뭐냐 거기서 음란 행위를 하는 거예요. После того, как приносится богослужение, для того, чтобы этот дух был готов, они пускаются в блуд. 그래서 막 신이 흥분하면 막 좋아가지고 기분이 좋게 피를 막 내린다는 거예요. И устраивают целые оргии. 자, 이런 삶 속에서 이가 쭉 이제 성장을 하고 사역을 했단 말이에요. Для того, чтобы уважить это божество. И вот таким образом так протекала жизнь, и так проходило поклонение. 문제는 이런 것을 버리지 못하는 거예요. 시집을 와서. Но проблема в том, что освободиться от этого было невозможно. 그래서 틈만 넘어가서 뭐 하냐 가서 음란 행위를 하는 거예요. 다른 사람 붙들고서. Ну и получается, что как только появляется возможность, все начинают блудодействовать друг с другом. 이거는 체질적인 문제도 있지만 영적 문제입니다. Да, это, конечно, физическая проблема, но также это и духовная проблема. 그리고 자녀를 3명을 낳아요. И рождается 3 детей. 그 첫 번째 아들이 이스라엘이라는 아들입니다. И первый сын Израиль. 이스라엘 이것을 하나님 흩으신다는 뜻이거든요. Означает тот, кто Израиль, означает тот, кто ушел от Бога, то есть рассеялся. 쉽게 말해서 아수르를 통해서 이 이스라엘이 망합니다. 588년의 BC. Другими словами, здесь речь идет о том, что через Сирию, через Ассирию разрушится Израиль. Так и случилось. 예, 722년에 그래요. В 720 году происходит разрушение. 자, 두 번째 자녀를 낳았어요. Второе. Рождается следующий ребенок. 두 번째는 딸입니다. Второй ребенок дочь. 그래서 하나님께서 하신 말씀이 이름을 로루하마라고 하라라고 말씀하셨어요. И Бог говорит, назови ее Лорухама. 자, 로라는 것은 아니다라는 뜻이에요. not 아니다라는 뜻이다. Означает слово нет, то есть означает непомилованная. 내가 너를 용서하지 못할 것이다. Означает я не смогу тебя простить. 이게 두 번째 자녀의 뜻입니다. 이름의 뜻입니다. Это имя второго ребенка. 세 번째 또 자녀를 낳았어요. Следующее, рождается следующий ребенок. 세 번째 아들의 이름을
로암미라고 이름을 줬어요. Третий ребенок сын, и имя ему Луами. 너희는 내 백성이 아니다. И означает имя «ты не мой народ». 쉽게 말해서 너는 내 자식이 아니다는 뜻이란 말이지. Другими словами, ты не мое дитя. 자, 이 시대는 분명히 이제 아마 호세 선자의 아들 같아요. Да, и вот таким образом это тот самый пункт, в котором находилась эта эпоха, та самая эпоха, в которой жил Осия. 그런데 로루하마 그리고 로아미는 모두가 다 이 호세의 자녀가 아니요. 다른 신란 말이에요, 지금. Но на самом деле Лорухама не является дочерью Осии. 이 가정 자체가 완전 콩가루 집안이요. Почему? Потому что это та ситуация, которая была в то время. 이것이 목사님 가정에서 있는 지금 이야기를 지금 하고 있는 겁니다. Здесь идет речь жизни, в данном случае жизни пастора в то время. 자, 이 목사님 가정은 어떻게 지금 이스라엘 백성을 지금 이야기하고 있는 거예요? Это семья пастора, и речь идет о народе израильском. 모두가 다 그냥 음란하고 막 가가지고서 바알 섬기고 아세라 섬기고 계속 우상 숭배를 하게 된 거예요. Везде происходит идолопоклонство, везде присутствует блуд, и блуд присутствует также при поклонении всем божествам и поклонении Ваалу, Авали. 그 요소요소마다 전부 다 산당을 짓고 다른 이제 음행행위를 막 하고 있는 거예요. 지금. И это была такая эпоха, когда был сплошной блуд и разврат и во время и во время поклонения божествам. 자, 이것을 가지고 범죄한 이스라엘을 향한 하나님의 말씀이 어떻게 선포된다는 거 우리가 보시면 됩니다. Но нам нужно увидеть через это, как провозглашается слово слово Бога к Израилю, который находится во грехе. 호세아서 1장부터 3장까지는 호세아 선자의 가정을 배경으로 한 말씀입니다. С 1 по 3 главы Осии – это фон, в котором находилась семья Осии. 1장에 호세아 선자의 결혼에 대한 얘기가 쭉 나오잖아요. В 1 главе говорится о браке Осии. 불행해도 이렇게 불행할 수 없는 게 사실. Ну, на самом деле, вот так вот обстоит дело. 이 한 지붕 네 가족이 완전히. Это ситуация в том месте, где они находятся. 아이들 둘이 전부 다 씨가 전부 다 달라요. И получается, что семя здесь тоже разное. 과연 그 조선인들이 행복하겠냐 이 말이에요. И получается, как это можно все примирить? 호세아서 2장을 여러분이 잘 보시면 돼요. Для того, чтобы все это понять, достаточно очень хорошо разобрать 1 главу Осии. 자, 이 고멜이라는 여자가 계속 집 나가서 계속해서 바람을 피우고 지금 다니고 있습니다, 지금. Но что касается жены Осии, Гамель, то она постоянно пребывала в блуде, она все время блудила везде. 막 집에서 자기 남편 호세가 있는데 거기서 막 가가지고 얼굴을 막 화장을 하고 뭐 귀걸이 막 달고 이별을 막 칠하고 막 이러고 나가네 바깥에. Даже и Осия, пока муж находился дома, она наносит яркий макияж, украшения и выходит на улицу, чтобы блудить. 이것이 뭐 호세아서 2장입니다. Об этом говорится во 2 главе Осии. 쉽게 말해서 범죄하는 이스라엘 백성의 모습이 그대로 지금 담겨져 있는 거예요. Здесь говорится о том, что израильский народ продолжает пребывать во грехе, в преступлении. 자, 호세아서 3장은요 정말 눈물 나는 메시지예요 지금요. А о чем говорится, кому обращена 3 глава Осии? 하나님께서 지금 또 말씀하시잖아요 1절에. В 1 стихе говорится Бог, Господь, опять говорит Осии, и сказал Господь. 여호와께서 내게 이르시되 이스라엘 자손이 다른 신을 섬기고 건포도 과제를 즐기지라도 여호와가 그들을 사랑하나니 너는 또 가서 타인의 사랑을 받아 음녀가 된 그 여자를 사랑하라라고 하나님 말씀하시는 거예요. Господь говорит, и сказал мне Господь, иди еще и полюби женщину, любимую мужем, но прелюбодействующую, подобно тому, как любит Господь сынов Израилевых, а они обращаются к другим богам и любят виноградные лепешки их.
자, 씨가 다른 애들 세 명을 낳고 또 바람 피우는 게 여자가 이게 보통 문제 아니잖아요. Это ведь непростая проблема, когда женщина блудодействует, рождает троих и опять продолжает блудодействовать. 근데 하나님은 이 호세에게서 그래도 그 음료된 여인을 사랑하라고 얘기하는 거예요. Но Бог говорит Осии, все равно иди и люби эту женщину, которая находится в прелюбодеянии. 이 나 같으면 절대 못해. Это невозможно сделать, если бы я бы не смог этого перенести. 신앙을 떠나 자존심이 상해서 절대로 못해. Это невозможно. У человека нет абсолютно никакого чувства собственного достоинства. 근데 하나님은 사랑하라고 말씀하시는 거예요. Но Бог говорит, иди, люби ее. 또 호세 선자가 이제 그 다음에 하는 행동입니다. Но для пророка Осии это было счастьем. 여러분 성경 읽다 보면 이 사람은 대안도 없는 사람이에요 완전히. Да, и когда смотришь на Библию, невозможно понять, что это за человек. 호세아가 선자가 뭔 돈이 있어요? И что является тем, что было у Осии, как у пророка. 자, 2절의 말씀은 내가 은 15개와 보리 한 호멜 반으로 만류해 그를 사고 오라고 나왔어요. Здесь написано во 2 стихе, «И обрел я ее себе за 15 серебряников, и за хамер ячменя, и за пол хамера ячменя». 여러분 예수님이 은 몇 개 팔렸어요? Сколько сколько стоил Иисус? 요셉이 은 몇 개 팔렸어요? За сколько был продан Иосиф? 은 30개 팔렸어요. Был продан за 30 серебряников. 이거는 노예돼서 그 사람의 최고값을 친 게 30세겔이요. Это цена за раба, которого покупали в то время. 아니 근데 이 호세 선자가 은 15개를 15세계를 지금 모은 거예요 지금. Осия покупает ее за 15 серебряников. 자기 가정에 있는 뭐 폐물이 뭐 다 팔았어요. 이것이 모두가 합한 것이 은 15세계이라 지금. Он продал все, что у него было, но это все составило 15 серебряников. 그다음에 보리 한 오벨 반이라고 얘기했어요. Ну и сказано, и за хамер ячменя, и пол хамера ячменя. 자, 식당에는 뭐 전부 다 쌀이고 뭐고 보리고 다 한다 못하니까 한 오벨 반이 나온 거예요. 곡식이. И получается, все, что у него было, он все это собрал, все, что было на кухне, 이걸 все собрал, и 몽땅 это 가지고 было 가서 1,5 바로 хамера. 그 여자를 갖다 산 거예요. И у него получилось 1,5 хамера ячменя, и всем этим он пошел и купил эту женщину. 아, 어떻게 남편이 자기 마누라 갖다 어떻게 돈 주고 다시 사가지고 옵니까? 이게 말이 되는 얘기 지금 이게? Но это же невозможно. Как может такое быть, что сам муж идет и покупает тебе опять свою же жену? 그러면서 이제 부탁을 합니다. 여기 보면. А дальше он просит. 자, 3절에 그에게 이르기를 너는 만날 동안 나와 함께 지내고 음행하지 말며 다른 남자를 따르지 말라. 나도 내게 그리하지 말고 또 완전히 애절하게 부탁하는 거예요 지금. И он просит у своей жены, у своей любимой в 3 стихе, и сказал ей, много дней оставайся у меня, не блуди и не будь с другими, так же и я буду для тебя. 내가 빚을 다 갚을 테니까 너는 제발 나가서 이제 앞으로 바람 피지 말자고 나는 절대 안 그러겠다고 하면서 얘기를 하고 있는 거예요 지금. То есть он говорит о том, что я все продал для тебя, я тебя выкупил больше, пожалуйста, не ходи, не блуди. 그리고 그 이제 호세아가 자기 마누라 완전 음탕한 여자 그 여자 다시 데려오는 거예요. То есть Осия опять эту женщину, абсолютно падшую женщину, он опять приводит к себе, 이 뭐 이제 회복이 되는 거예요 다시 이제. чтобы было восстановление. 우리가 하나님을 떠나서 그렇게 음탕한 짓을 많이 지금 했다는 거예요 지금 우리가. И говорится о том, что да, оставив Бога, не нужно доходить до такой степени. 이게 그리스도가 있다는 것도 십자가를 짊어지고 우리가 모두 죄를 다 대속했다. 지금 이 얘기 메시지 하고 있는 거예요. 지금.
И здесь как раз-таки идет послание о том, что сам Христос придет на эту землю и своей кровью искупит тебя. 이게 호세의 가정 얘기입니다, 지금. Сейчас мы говорим о семье Осии. 이것이 바로 이스라엘 백성의 지금 삶의 얘기를 지금 하고 있는 거예요. Речь идет о жизни израильского народа. 두 번째가 4장부터 10장까지 쭉 나옵니다. И следующее идет с 4 по 10 главы. 이렇게 범죄하고 음탕한 짓을 하는 그 이스라엘 백성 하나님이 내가 너희가 재앙을 내릴 것이다라는 말씀이 4장부터 10장까지 쭉 되어 있어요. С 4 по 10 стихи говорится о том, что такому падшему израильскому народу Бог говорит, что у вас будут бедствия, я буду наказывать вас бедствиями. 자, 호세서 4장도 너무 유명한 말씀이지. Очень важное слово 4 главы Осии. 내 백성이 지식이 없어 망한다. Он говорит о том, что ты полностью будешь разрушен. 내가 그 놀라운 영적 지식 다 버리세요. 나도 너를 버리겠다고 얘기하는 거예요. Он говорит, что я оставлю тебя, 7절에 истребишь 더 всех. 중요한 말씀이 나오고 Он говорит очень важные слова, что истребится народ. 내가 내가 얼마나 축복했냐 이 말이에요. Он говорит о том, что сколько я тебя благословлял. 하나님이 이른비 늦은비 계속 주면서 막 그들이 번성하기 시작했어요. И что бы тебе ни дал Бог, ты все время впадаешь в грех. 그러니까 그들은 번성할수록 내게 범죄하니 내가 그들을 영화가 변하여 욕이 되게 하게 할 것이다 말이죠. И об этом говорит Осия, что 이것이 바로 이들이 잘못된 것에 대한 하나님의 메시지죠. говорит здесь послание Бога к народу. Бог показывает их ошибки, их грех. 4장 16절에 아주 하나님 직선적으로 말씀하세요. И в 4 главе, 16 стихе Бог говорит: 너희는 완강함도 너무나 완강하다. 고집이 너무 세다 이 말이에요. Он говорит о том, что Израиль, ты очень упрям. 그다음에 이제 5장에 쭉 넘어가서 여러분이 좀 보셔야 돼요. И затем нужно рассмотреть 5 главу. 1절에 중요한 말씀하세요. Очень важное слово в 1 стихе. 제사장들아 이를 들으라. Слушайте это, священники, 이스라엘 족속들 제발 좀 깨달으라. и внимайте, дом Израилев, 왕족들은 귀때기 좀 열어봐라 지금. и преклоните ухо, дом царя, 너희가 지금 심판이 이렇단 말이죠. ибо вам будет суд. 미스바에 올무가 되면 다보리 위에 친 그물이 될 것이다. 엄청난 지금 이들이 모든 걸 다 완전히 눈이 가려져 있는 거예요 지금. Потому что вы были западнёй в массифе и сетью, раскинутую в фаворе. То есть у вас полностью закрыты глаза. 왜 이런 일이 벌어질까요? Почему происходят такие вещи? 지도자들이 모두가 다 완전히 다 맛이 갔어요 지금. Потому что сокрушились все лидеры. 하나님만 바라보고 하나님의 말씀만 선포하지 지도자들이 모두가 다 자기들이 완전히 맛이 가가지고 그래서 엉뚱한 짓 하는 거예요 지금. Лидеры, священники, руководители, которые должны взирать на Бога, полностью увязли в собственных мыслях. 가슴을 전혀 말씀하시는 거예요. И снова обращается Бог. 그게 바로 6장 1절입니다. Об этом говорится в 6 главе. 이스라엘 선자가 자기 백성들이 막 가슴을 치면서 지금 메시지를 하고 있는 거예요. Он видит, как страдает народ, и говорит в скорби. 하나님께 돌아가자. Он говорит о том: вернемся, давайте возвратимся к Господу. 여호와께서 우리를 찢으시라. 하나님께서 우리를 다시 고칠 것이다. Он говорит: давайте пойдем и возвратимся к Господу, ибо Он уязвил, и Он исцелит нас. 10절에 우리가 정말 여호와를 제대로 알자. Он поразил и перевяжет наши раны. И также в 10 стихе говорится, что 마음을 다고 뜻을 다고 우리가 하나님 여호와를 제대로 알자 말이죠. говорится о том, что давайте вернемся всем сердцем 그의 к 나타낸 Господу. 새벽의 빛까지 어김없이 하나님께서 우리에게 계속 임하여 있다 이 말이죠. Другими словами, он говорит о том, что Бог продолжает, чтобы призывает к тому, чтобы вернуться к Богу. 6절에 아주 구구절절 하나님의
다른 말씀을 또 전하시는 거예요. И в 9 стихе говорит снова, 너희가 흉내만 내지 말라 이 말이요. говорит, что вы, как разбойники, не нужно в этом находиться. 예배드리는 흉내만 내지 말라. Не совершайте мерзости. 내가 언제 너희들에게 제사 지내라 지내자. 난 그렇게 안 했다 이게요. Нужно приносить богослужения. 나는 인애를 원하고 제사를 원하지 아니하며 본자보다 하나님을 아는 것을 더 원한다. И он говорит о том, что я желаю, чтобы вы обратились ко мне, и не нужны мне другие жертвы. 하나님이 Нет. 누군지 모르면서 어떻게 그 제사를 지내요? Как можно приносить жертву, не зная, кто такой Бог? 이것이 바로 이들이 실패하는 원인입니다. Это и есть причина того, почему они потерпели поражение. 자, 7장 10절에 이런 말씀하세요. Чильтян 10절. 7장 아, 10절. говорится в 7:10. 이스라엘의 교만을 그 얼굴에 드러나나니 Говорится, и гордость Израиля унижена в 얼굴 глазах их. 자체가 완전히 교만이 가득한 거예요, 완전히. Гордость Израиля унижена в их глазах. 막 이렇게 목에 막 힘을 막 주고 막 지금 다니고 있는 거예요, 지금 이게. Они очень возгордились и унижены. 13절에 이런 말씀하세요. В 13 стихе говорится, 사있을진저 그들이 나를 떠나 그릇 같습니다. 해망할진저 그들이 내게 범죄하였다. 내가 그들을 건져주려 하나 그들이 나를 거스려 거짓말을 자꾸 한다 하라고. Господь говорит, горе им, что они удалились от меня, гибель им, что они отпали от меня. Я спасал их, а они ложь говорили на меня. 교만이라는 것은 패망의 진리다 이 말이죠. То есть они настолько были ожесточены. 이렇게 그들은 끊임없이 하나님과 점점 거리가 자꾸 멀어지기 시작하는 거예요. И таким образом бесконечно стало увеличиваться 또 기가 расстояние 막힌 между 인사 ними и 보내고 Богом. 이게 9장 1절입니다. И следующее, 9:1. 이스라엘에 너는 이방 사람처럼 기뻐 뛰놀지 마라. 내가 음양하며 내 하나님을 떠나고 각 타작마당에서 음양의 값을 좋아하였느니라. Бог говорит, не радуйся, Израиль, до восторга, как другие народы, ибо ты блудодействуешь, удалившись от Бога твоего, любишь блудодейные дары на всех гумнах. 하나님의 백성이 하나님과 전적 관계없이 이 완전히 음양에 빠져가 있는 거예요 지금. То есть, казалось бы, Божий народ, у него не стало никаких взаимоотношений с Богом, потому что он полностью погряз в блуде. 자, 9장 10절입니다. 10 стих 9 главы. 옛적에 내가 이스라엘 만나기를 광야에서 포도를 만남같이 하였으며 너희 조상들 보기를 무화과 나무에 처음 맺힌 첫 열매를 본같이 하였다는 거예요. Говорится, как виноград в пустыне я нашел Израиля, как первую ягоду на смоковнице. В первое время ее увидел я. 그 첫 열매가 얼마나 귀해요. Это то, что увидел вначале Бог, первую ягоду. 여러분이 첫 번째 자녀날 거 얼마나 좋아해요. Мы ведь очень радуемся, когда мы видим первые ростки, 근데 первые 이들은 어떻게 плоды. 이렇게 행복했냐라는 거예요. И можно сказать, как рад сам Бог, когда видит первых детей своих. 그 다음입니다. 그들이 바알불에게 가서 부끄러웠군 우상의 몸을 들임으로 저희가 사랑 우상같이 가증한 그런 삶을 지금 살고 있다는 거예요. Бог говорит, я увидел отцов ваших, как первых своих детей, но они пошли в Ваал-Фигору и предались постыдному, и сами стали мерзкими, как те, которых возлюбили. 왜 이렇게 잘못된 삶을 살까요? Почему люди живут такой неправильной жизнью? 자, 10장 1절입니다. 10 глава, 1 стих. 이스라엘의 열매 맺는 무성한 포도나무나 그 열매가 많을수록 재단을 많이 하게 하며 그 땅에 번영할수록 주상을 점점 더 아름답게 꾸민다는 거예요. И получается, Израиль, ветвистый виноград, умножает для себя плод. Чем больше у него плодов, тем более умножает жертвенники. Чем лучше земли у него, тем более украшают его кумиры, а не кумиры. 그 당시 예루살렘이
유다 땅에는 예루살렘에 하나만 하나님의 성전이 있었어요. Вот настолько было состояние Израиля, Иерусалима. 자, 북이스라엘에서 지금 이야기합니다. Сейчас мы говорим о северном Израиле. 이거 뭔데 예루살렘까지 언제 우리가 제사 지내러 가냐? И получается, что ты являешься тем, кто был от Иудеи. 우리 여기서 지내겠다. Мы проходили это. 그래서 하나는 베델에 모여 거기다가 뭐 우상 제단을 갖다 만들고 거기서 예배를 드리기 시작하는 거예요. Да, мы разделились, и в одной земле продолжала земля называться Ханаанская, другой идет поклонение идолам. 날짜도 변경하고 예배도 자꾸 변질하고 이런 예배가 나오니까 이게 하나님께서 나는 너에게 제사 원하지 않고 인내를 원한다고 하나님 말씀하시는 거예요. Полностью все разделилось. Разделились и богослужения, разделились поклонения, разделились даже даты. 여러분 출애굽기 20장 10계명에 나 외에 다른 신을 섬기지 말라 그러잖아요. Ведь сказано в Исходе в 20 главе, в 4-5 стихах, чтобы не делали других кумиров. 우상 만들지 말라 그러잖아요. Сказано, не делайте кумиров, не делайте изображений. 우상 숭배하는데 3, 4대까지 모두가 다 망한다는 거예요 지금. Сказано, не поклоняйтесь идолам, ибо за грехи отцов будут наказаны дети до 3-4 рода. 이것이 바로 범죄한 이스라엘 백성에게 하나님이 내리는 심판의 메시지다 이 말이에요. Это послание суда израильскому народу. 자, 마지막 세 번째가 이제 11장부터 14장까지입니다. И третье, с 11 главы. 이렇게 우상숭배 음란에 빠진 그 이스라엘 백성 하나님은 그래도 약속하고 내가 너희를 구원할 것이다 하고 하나님이 약속하셨어요. Бог говорит Израилю: ты, Израиль, такой падший и такой блудодействующий, но я спасу тебя. 자, 하나님이 11장 1절에 이런 말씀하십니다. Бог говорит, 11 глава, в 1 стихе. 이스라엘이 어렸을 때 내가 사랑하여 내 아들을 애굽에서 불러냈거늘. На заре погибнет царь Израилев, когда Израиль был юн, я любил его и из Египта вызвал сына моего. 얼마나 사랑했냐 하나님이 403년 동안 종사하던 그 애굽에서 종놀이하던 그 이스라엘 백성 여기서 출애굽시켰잖아요. Насколько Бог любил этот народ, что через 400 лет Он вызволяет их, свой народ, из рабства, из Египта. 그리고 모세 아론 동안 끊임없이 이들이 가나안 땅으로 계속 인도를 받고 가고 있는 거예요 지금. И Он до конца ведет Моисея и Аарона по пустыне, по дороге в Ханаан. 하나님이 2절에 이런 말씀하세요. И во 2 стихе Бог говорит: 선자들을 계속 부르는 거야. 이리로 와라. 그를 가지 마라. 다른 쪽으로 가면 안 된다. 망한다. 말 계속 부르는 거예요 지금. звали их, они уходили прочь от лица их, приносили жертву Ваалам и кадили истуканам. 근데 그들은 점점 자꾸 멀리 간다는 거예요 지금. И таким образом они все дальше и дальше отходят от Бога. 하나님을 떠나서 바알들에게 제사하고 아루색의 우상에 분명히 여기서 계속해서 뭐냐 가서 우상 숭배를 하고 있는 거예요 지금. Они постоянно занимаются идолопоклонством, отдаляясь от Бога, постоянно приносят жертву Ваалам. 하나님이 그것이 구구절 가슴 아픈 얘기를 그들에게 다시 한번 말씀을 전하시는 거예요 지금. И Бог опять передает им слово. 그게 4절의 말씀입니다. Это 4 стих. 내가 사랑해 줄 그를 곧 사랑해 줄로 내 그들 갖다 이끌었고 그들에 대하여 그 목에 몽에를 벗기는 자같이 되었으며 그들에게 먹을 것가 줬다는 거예요 하나님. Узами человеческими влек я их, узами любви, и был для них как бы поднимающий ярмо с челюсти их, и ласково подкладывал пищу им. 이게 광야 40년 또 하나님께서 뭐요 낮에는 구름 기둥을 밤에는 불 기둥 그리고 만나 주시고 매출하기 위해서 끊임없이 그들을 가나안 땅에 인도하시는 거예요. Бог вел их 40 лет по пустыне, все время обеспечивал их, кормил их, поил, давал столпы огненные и облачные для того, чтобы вести их в пустыне до ханаанской земли. 하나님 어떤 마음을 가지고 과연 그들에게 그 말씀하셨을까라는 거예요. И Бог говорит им, 자, 5절에
그들은 애굽 땅으로 되돌아가지 못하게 하겠거늘 내가 돌아오기를 싫어하니 아수르 사람이 그에게 임금이 될 것이다. 라고. В 5 стихе. «Не возвратится он в Египет, но Ассур, он будет царем его, потому что они не захотели обратиться ко мне». 끊임없이 하나님은 그들에게 이 사랑의 애정 표현을 끊임없이 한 거예요. Бог все время показывает им свою любовь, бесконечно. 그래서 점점 멀리 나가 도망가. Но они убегают, уходят. 과연 이들이 과연 왜 이런 이상하게 사후적 같은 짓을 좀 하고 있냐 이 말이야. Почему они ведут себя таким странным образом? 그게 이제 12장 2절에 3절에 그 말씀이 나와요. 12장 3절에. Об этом говорится 12:3. 야곱은 모태에서 그의 형의 발 뒤꿈치를 잡았고 또 힘으로 하나님과 겨루대 그랬어요. Говорится, еще в чреве матери запинал Иаков брата своего, а возмужав, боролся с Богом. 여러분 야곱이라는 이름이 이게 사기꾼 도둑놈 소리 아니에요 이게 그 이름 뜻이. Значение слова Иаков непростое значение. 이 야곱의 성격을 그대로 후손들이 다 그 피를 갖다 이어받은 거예요 지금. Потому что и у Иаков тоже, он идет постоянно в борьбе. 하나님께서 하시는 말씀이 네가 사기꾼의 피를 가지고 있으니까 그걸 그대로 따라가지고 간다라고 말씀하시는 거예요. И он говорит о том, что ты, Иаков, обманывающий, и следуешь постоянно этому пути. 자, 13장 1절입니다. 1 стих 13 главы. 에브라임이 얼마나 대단히 말만 하면 살에 벌벌 떨고 힘 있고 능력이 있었다는 거예요. Когда Ефрем говорил, все трепетали, он был высок в Израиле, он сделался виновным через вала и погиб. 그런데 힘이 생기는 게 점점 자꾸 우상숭배가 하는 거예요. 막 가가지고 하니까 다른 사람 다 우상숭배 하도록. Другими словами, он был высок, он был влиятелен, имел силу, но он поклонялся идолам, и поэтому все следовали за ним, тоже поклонялись идолам. 힘 있고 능력 있고 막 부자가 됐어요, 막. Он постоянно поклонялся, и следовали за ним, и он становился богатым. 15절에 중요한 말씀하세요. В 15 стихе очень важное слово. 그가 비록 형제 중에서 결실하나 동풍이 오리니 곧 광야에서 일어나서 여호와의 바람이라 그는 근원이 마르며 그의 샘이 마르고 그 쌓아둔 바 모든 보배 그릇이 다 약화될 것이다. 완전히 하나님의 절도미 되게 만든다는 거예요. В 15 стихе говорится, хотя Ефрем плодовит между братьями, но придет восточный ветер, поднимется ветер Господень из пустыни, и иссохнет родник его, и иссякнет источник его. Он опустошит сокровищницу всех драгоценных сосудов. То есть здесь говорится о том, что он потерпит полное поражение. 무상숭배하고 이렇게 막한다고 하나님 말씀하시는 거예요. Бог говорит, Слово Божье говорит, что человек терпит полное поражение через идолопоклонство. 하나님이 애타게 바로 그들 다시 부르시는 거예요. А Бог все призывает и призывает. 그게 14장 1절입니다. Об этом говорится в 14 главе по русской Библии, это 2 стих. 이스라엘아 네 하나님 여호와께로 돌아오라 내가 불의함으로 말미암아 엎드렸다. Говорится, обратись, Израиль, к Господу Богу твоему, ибо ты упал от нечестия твоего. 어쨌든 하나님은 끊임없이 그들을 갖다 살아가고 있는 거예요. Бог постоянно пребывает с ним. 그러면 4절에 하나님이 이런 말씀하세요. В 4 стихе, это 5 стих по русской Библии, Бог говорит, 내가 그들의 반역을 고치고 기쁘게 그를 사랑하리니 나의 진노가 그에게 떠났습니다. 5 стих по русской Библии. «Уврачую от падений их, возлюблю их по благоволению, ибо гнев мой отвратился от них». 너희가 내게로 돌아오면 모든 문제 다 끝이 난다라는 거예요. Он говорит, вернитесь ко мне, и все, со всем остальным будет покончено. 마지막 구절에 하나님께서 말씀하십니다. И в последнем стихе, в 10, Бог говорит, 누가 지혜가 있어 이런 일을 깨달으면 누가 총명해서 이런 일을 알겠느냐.
Кто мудр, чтобы разуметь это? Кто разумен, чтобы познать это? 여호와의 도는 정직하니 의인은 그 길로 다니려니와 그러나 죄인은 그 길에 걸려 넘어지게 될 것이다. Ибо правы пути Господни, и праведники ходят по ним, а беззаконные падут на них. 내 백성 이스라엘 너희가 살 수 있는 길은 내게 돌아오는 것이다. 말이야. Вернитесь ко мне, говорит Бог, вернитесь ко мне, мой народ. 돌아오면 모든 걸 다 회복이 된다. Потому что когда ты вернешься со всем остальным, все остальное просто исчезнет. 이것이 오늘 호세아서입니다. Это об этом пророк Исаия. 우리가 어떻게 이제 신앙생활 어떻게 할 것이냐 앞으로. Как нужно вести жизнь веры в будущем? 호세아를 통해 우리 가족이 얼마나 소중한가를 우리가 깨달아야 돼요. Нам нужно понять через Осию, как важна семья. 우리가 쉐마라는 그 이야기를 우리가 많이 하잖아요. Мы же очень много говорим о Шеме. 이스라엘 백성은 항상 이 말씀을 가지고 다니는 거예요. 몸에 지니고 다니는 거예요. Израильский народ всегда носит это слово с собой все время. 그것이 바로 신명기 6장 4절부터 9절의 말씀입니다. И об этом говорится во Второзаконии, в 6 главе с 4 по 9 стихи. 이스라엘 교회가 너희 하나님 여호와는 유일한 하나님이라는 거예요. Говорится о том, что твой Бог – это единственный Бог, един Бог. 그 하나님의 너는 마음을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다해 주 너희 하나님을 사랑하라고 말씀해요. И здесь говорится, возлюби Господа Бога своего всем сердцем, всем разумением своим. 그리고 이 말씀은 내 자녀에게 앉아있을 때, 이제 길 갈 때 항상 이 말씀을 이어서 들리게 하라는 거예요. И говори об этом детям своим везде, дома, на улице. 이것이 바로 쉐마입니다. Это и есть Шема. 이런 가정에서 우리가 잘하게 만들어야 돼, 우리 후대들이. И нам нужно сделать так, чтобы мы взращивали в такой семье своих детей. 하나님은 말씀만을 들으면 모든 사람이 다 회복되게 만드시는 거예요. Нужно передавать Слово Божье, потому что через Слово Божье люди обретают силу. 자, 범죄한 가정이든 하나님은 그 가정을 회복시키게 만들고 구원하게 만든 하나님의 교회거든요. Планом Божьим является восстановить грехопадшую семью и сделать 자, их 그래서 её 그리스도의 счастливыми. 때문에 십자가를 짊어지셨단 말이에요. И ради этого и Христос, Иисус умер на кресте. 우리가 이 말씀을 잘 기억을 해요. Нам нужно очень хорошо запомнить это слово, 타락은 멸망의 길입니다. потому что другой путь – это путь погибели. 하나님의 말씀 앞에 돌아가면 살게 되는 거예요. Но надо быть народом Божьим, и тогда произойдет оживотворение. 그래서 예배 성공, 인생 성공이라는 거예요. И поэтому речь идет о том, что победа в богослужении есть победа в жизни. 우리는 호세를 통하여 다시 한번 생각을 해봐야 돼요. Нам нужно снова по-новому задуматься через послание Осии. 자기 전 재산을 모든 걸 다 들여가지고 자기 부인을 거기서 건져가지고 왔잖아요. Он ведь продал все, что у него было для того, чтобы вернуть себе свою жену. 이것이 바로 그리스도의 십자가 사건입니다. И это как раз-таки событие Христа на кресте. 그리고 그 죄진인 이스라엘 백성이 끊임없이 하나님 말씀하셨어요. И бесконечно Бог говорит израильскому народу: 돌아오라, 내게로 돌아오라. вернись, вернись ко мне, 하나님 말씀에 돌아오라 말이죠. вернись к Слову Божьему. 그럼 너희가 모두가 살게 되리라 말이죠. И тогда вы все будете жить. 이게 그리스도의 부활 사건입니다. Это и есть событие воскресения Христа. 내가 우리는 놀라운 증거 가지고 있잖아요. Мы ведь имеем это удивительное свидетельство. 내가 보고 느끼고 체험하고 말하지 않을 수 없다라고 베드로가 말하잖아요. И Петр же тоже говорит, свидетельствует об этом. То, что он знает, то, что он почувствовал, то он передает. 이것이 바로 증인의 삶입니다. Это и есть жизнь свидетеля. 저는 이게 호세아서 읽으면서 말이에요. 너무 참 은혜가 되더라고요. Я читал Осию, и я получала очень много благодати. 여러분이 하나님의 계획을 말씀을 또 잘 우리가 발견하셔야 돼요. И нам нужно выявлять план Божий очень хорошо через Слово Божье. 기도하겠습니다. Желаю наслаждаться. 기도하겠습니다. Помолюсь. 하나님 감사합니다.
Бог, благодарю Тебя. 우리 가슴에 말씀을 잘 새기게 도와주시고 Сделай так, чтобы мы принимали Твое живое и новое Слово. 말씀대로 승리하게 하옵소서. Пусть мы будем побеждать через Слово. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. Молюсь именем Иисуса Христа. 아멘. 아멘. Аминь. תודה רבה. תודה רבה.